Всем привет, народ! Новый выпуск про ТикТок уже на месте. А это означает, что вам треба поставить лайк. И поговаривайте, если поставите лайк, то маршрутка приходит вовремя. Да. Так что давай, ставь лайк, и маршрутка будет приходить до дир, когда ты подходишь на остановку. А мы что делаем? А мы начинаем. Эй, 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 эй! Шшш, дюд, no окей, окей, окей Не, ну это классный видос, я считаю Ну, типа, сделанный хорошо Лайк like, заслужил. А мы видос лайк like, заслуживаем ну, ну, типа, ну no. Если заслужил, ну поставь лайк, пожалуйста Ну. No. Что за фетиш у людей? Почему? Почему люди любят это смотреть, как... Это пресеки, или что? Это да? Как люди в пресеки заливают сухофанту, то замораживают А потом давлять ногами. Все. Пиздец. Мадмузель. Пацаны, девчата, я вчера сама в прямом эфире уколола себе вот эти углы и еще вот тут, вот там, вот там, вот там. Кто хочет посмотреть этот эфир, он у меня сохранен на странице в инстаграме. Заходите, там видео IGTV сразу на странице висит. Мне кто-то объяснить, а в чем, так скажем, красота данных э, гематом на лице. Просто шишки набыло себе на, вот, на, на щеках. Народ, я ни в коем случае не хочу обосрать человека. Просто я реально не понимаю, в чем, так скажем, красота данных вот штучек на лице. Типа я также не понимаю, колыра рога себе тут набывают, вот колы еще там что-то делают, там стыки всяких модификаций вот этих вот боди модификаций. Ну я, ну, я не понимаю. Но ну, лично для меня это некрасиво, ну, не, не я не знаю. <music> чувак, я тебе уже объяснял, что смех треба было вставлять ровно в той момент, когда, коли... ну не ровно, чуть-чуть позже, когда ты поднял вот эту горстку э... песка, вот. Тогда треба было смех вставлять, а не тогда, когда коли... она ушла. Так работаешь шутка, ну запомните, пожалуйста. Что ты делаешь, дурак? Я надеюсь, что это как бы постанова. В данном случае я надеюсь, что это постанова, потому что если не постанова, это ужас. Это... Уа! Ого! Вот, а, <,ÿÿENGLISHillah> а, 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 а также как бы, да, не чувствуется вообще. Вот маркером ебашешь по лицу, да, вот так рисуешь, вообще ж не чувствуешь. А вот перышком, да, вот это вот другое дело. Маркер. Нет? Перышка? Да. Обзор на Люсика чек. В е. Очки. ой, хера, ты вначале пора это все... Ну ладно попа хвостик и даже принчандалы, як у пражнего кота все пока ты ебаный? кстати такая прикольная херня очень странным способом она якость то работает но она работает что самое интересное, так сказать я лично наверное хотел бы попробовать вот такую штучку а ты напиши в комментах что хотел бы ты попробовать Все? Типа, смешно, что он попердел и чувак помахал. Ну, я считаю, да, достойно премии Дарвина. Что я вам скажу, народ, по поводу вот таких вот собачек? Лично мне вот такие собачки нравятся. Я объясню почему. Потому что они маленькие, миленькие, вот такие вот. огромные собаки мне тоже нравятся, потому что они, ну, тоже прикольные, я понимаю. Ну, а маленькие собаки мне такие, знаете, дебильные чуть-чуть, но, но и смешно в то же время. Я не знаю, что, так он работает, но ну, оно так работает. <music> А <laughs> собака? Собака не прогрузилась именно. Такие лайк, ты чё, ты чё дурачок? Если идти на свидание, барить сразу вот эти вот э, тряпки, да, и мицеллярную воду и так наливает и сразу по вот так водится, вот так, ну нормально так, ну минут пять и потом только дывы потому что ну даже ну это ж, ну это, ну, это, ну, это, ну это два разных человека. Оседа один. И Оседа второй. Это же два разных человека. Ну ⁇ ёпт И что за херня? Если одна бумажка, нахрена такая была, коробка? Ты пи... -р. Ладно, шучу. Я тебе поможу. Запомни три вещи. Первое. 17 червня в 22.00. Что? Другое. Играем Манчестер Сити Арсенал. А, теперь понятно. Третье. Дві тисячі гривень бонусів ти отримаєш, якщо перейдеш по силці. І тоді ти станеш щасливим. І не забудь поділитися з щастям з іншим і залиши силку внизу під відео. Ага. Хорошо. А тепер шуруй відео знімати. Подпись анонім. Не батя. Там внизу силка. От. Ділюсь щастям, так що переходь внизу там. Де. От. Ну, а, давайте продолжим. Лиса балдеет. А я балдею от того, как и лиса балдеет. Вот. Балдеж. <решит> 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 Все похоже на людей примерно с э, районов там борщаговки, троещины, вот это вот. Когда люди приходят и ловлять, именно примерно так они и выглядят. Именно так. Лиса приход поймала. Мороженое есть надо, мороженое надо есть регулярно. Я очень часто рассказываю о том, что для укрепления местного иммунитета полости рта регулярное воздействие холодом на миндалины – это очень круто. Главное, нельзя есть мороженое раз в месяц. Ешьте его регулярно. Вот просто регулярно. Кстати, еще раз говорю, если вы никогда детям не давали мороженое, методика такая. Идем, покупаем килограмм белого пломбира и лечимся по чайной ложке три раза в день. Правило такое. Берем чайную ложку, засовываем в ребенку в рот и считаем до 10. Говорим, Маша, держи во рту, не глотай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, десять. Проглотили. И вот так вот по чайной ложке три раза в день. На следующий день Две чайные ложки, три раз в день и так далее и так далее. Регулярное воздействие холодом лечит любые хронические танзелиты. Настоятельно рекомендую. <плёк> Извините меня, конечно, за такое слово, но вы пи***нулись, сэр? Что это было? Я только что почу. И самый главный вопрос, почему у него говно на столе? Ну да ладно, это останется загадкой, я считаю. Это как бы стопроцентный лайк народ Я считаю жизнь за невероятная просто Володя XXL Я считается естественно гениальный человек Потому что быть таким конченным это гениально Особенно его треки вот это вот в его скике 16 лет, 17 ему, скикики там, я не знаю. Там 90 пива, естественно, просто самый как бы наболевший. Побли Подойди поближе, ниже, ниже вот. Сегодня поработать. Ой. Не, кстати, это очень классный видос, реально классный. А це еще очень давно снималось. Ну что, типа, по картинке, так сказать. А снималась как на мене, очень и очень достойно. <музык> Почему это видео набрало 13, мать его, и 6 миллионов лайков? Почка заболела. Вот такого. 13 и 6 миллионов лайков за то, что просто води, волну снял. Это да. Видео достойное уважение, я считаю. Ну что ну это такие? Ну просто по я подивився на то, я чувиха сняла 20 тысяч и все. 34 тысячи лайков. Ну, все логично. Ой! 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 Во-первых, смех. Ну, пожалуйста, научиться использовать цей смех правильно. Ну, чисто мой совет. В самом начале смеха не должно быть. Смех должен быть тогда, когда ты и начинаешь отгонять. Типа, ой, ой, типа, ага, да чё ты, я, да я сам выру, как бы, ну, хочешь ты и помог ты, любимая моя, вот, примерно тади, а это тади, когда с самого начала видео начинается. А второй момент, который я хочу заметить. Там, сука, 859. Там, сука, 59 гривен. Ты на что собираешь? Молодой человек, ты мог взять за 59 гривен, пойти в магазин и купить фальшивые доллары. И тогда, шутка, будет чуть-чуть лучше работать. Согласен? Как бы. Не согласен, я не должно быть. А ось сюди 2500 гривень бонусів. Так що можна нажимати на будь-який з цих кнопочок і кайфануть. Так що да. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Став лайк, підписуйся на канал і чекай нового відео. Воно буде обов'язково і скоро. Так що до зустрічі. Пока.